события, о коих будет здесь рассказано, привели меня в лечебницу для душевнобольных. Я сознаю, что это обстоятельство ставит под сомнение достоверность моей повести. К сожалению, невозможно отрицать, что значительная часть рода человеческого весьма ограничена в своих способностях относительно ясновидения и предчувствий. Таковым тяжело понять немногочисленных индивидуумов, обладающих психологической утонченностью, чье восприятие некоторых ощутимых феноменов окружающего мира простирается за пределы общепринятых представлений. Людям с более широким кругозором ведомо, что четкой границы между реальным, действительным и ирреальным, воображаемым не существует, что каждый из нас, благодаря тонким физиологическим и психологическим различиям, воспринимает все явления по-своему. Именно из-за них столь непохожи все наши чувства. И однако прозаический материализм большинства метит клеймом безумия, иррациональные явления, не вмещающие в прокрустово ложе обыденной рассудочной логики. Мое имя Джервас Дадли. С раннего детства я был отрешенным, далеким от жизни мечтателем и оригиналом. Материальное положение моей семьи освобождало меня от забот о хлебе насущном. Весьма импульсивный склад моего характера отвращал меня от научных занятий и от развлечений в кругу друзей или близких. Я предпочитал оставаться в царстве грез и видений, вдали от событий реального мира. Юность свою я провел за чтением старинных и малоизвестных книг и рукописей, в прогулках по полям и лесам, окрестностях наших наследственных владений. Не думаю, что вычитывал в книгах и видел в лесах и полях то же самое, что и все прочие. Но не стоит особенно останавливаться на этом, ибо рассуждения на эту тему лишь дадут пищу безжалостному злословию насчет моего рассудка, какое я и ранее различал в осторожном перешептывании за моей спиной. С меня вполне достаточно просто поведать в событиях и не углубляясь в механизм причинно-следственных связей. Как было упомянуто выше, я обитал в королевстве грез и фантазий, отвратившись от реалий материального мира. Но я не утверждал, что пребывал там один. В природе не существует абсолютного одиночества, особенно оно не свойственно человеку. Ведь из-за недостатка или отсутствия дружеского общения с окружающими его неотдалимо влечет к общению с миром иным, тем, что уже не существует в живе или никогда не был жив. Неподалеку от моего дома лежит уединенная лощина, в полумраке которой я проводил почти все свое время, предаваясь чтению, размышлениям и грезам. На этих мшистых склонах я сделал первые младенческие шаги. В сине этих сучковатых, диковинных, искривленных дубов родились мои детские
последний прямой потомок которого упокоился во тьме гробницы за несколько десятилетий до того, как я пришел в мир. Фамильный склеп, о коем я повествую, был выстроен из гранита. С течением лет, от частых дождей и туманов, поменявшего свой цвет, увидеть склеп, глубоко вросший в склон холма, можно было только оказавшись у самого входа. Дверь, представляющая собой тяжелую, лишенную украшений гранитную плиту. Она дергалась на проржавевших дверных петлях и была до странности неплотно прикрыта железными цепями и висячими замками, заработанными в отталкивающем стиле полувековой давности. Родовое же гнездо, некогда венчавшее вершину холма, не так давно стало жертвой пожара, приключившегося вследствие удара молнии. О той достопамятной грозе, разразившейся среди ночи, местные старожилы порой говорили тревожным шепотом, намекая на кару Господню. Сами эти слова и тон, каким они произносились, усиливали во мне без того сильное влечение к руинам, могилам и гробницам, таящимся в сине густых лесов. В пламени того пожара погиб лишь один человек. Последний из рода Хайд по смерти был погребен в этом тихом тенистом месте. Бренные остатки его перевезли сюда из тех далеких краев, где после того, как сгорел особняк, нашло пристанище это семейство. Не осталось никого, кто положил бы цветы в гранитного портала, и мало кто осмелился бы без страха вступить в гнетущий полумрак, окружающий склеп. Полумрак, где, казалось, бродили привидения. Никогда не забыть мне дня, когда я впервые натолкнулся на эту потаенную обитель, приютившую смерть. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи у камина.